Привет! Учимся танцевать сальсу. Первый урок для начинающих. Учим basic step, основной ход. Сальса танцуется на 1, 2, 3, 4, пауза, 5, 6, 7, 8, пауза. Я буду считать сначала 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Приготовились. Руки на пояс. Левая ножка идет вперед. И 1, 2, 3. Мы вернулись в ту же точку. Еще раз. Левая ножка вперед. И 1, 2, 3. Еще раз шаг вперед. И 1. Перенесли вес полностью на левую ногу. 2. Вернули вес в ту же точку. 3. Приставили. И меняем вес. 4. Пошла правая ножка назад. 1, 2, 3. 4. Смена веса. Еще раз основной ход. Полный. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Еще раз медленно повторяю. Левая ножка вперед. 1. Перенесли на нее вес. Вернулись назад. 2, 3. Приставили. 4. Поменяли вес. 5. Ножка назад. 5, 6, 7, 8. И полностью танцуем. И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Итак, основной ход мы выучили. Танцуем 16 счетов. И